Глядя на тебя, я обретаю свободу. На просторах моей деревенской души поселилась знать. Если для каждого человека выбирать глаголы погоду, ты для меня — холод, зима, обожать. Ох уж эта манящая неизвестность, место, в котором ты есть посещаемо мной. Но в одном городе нам становится тесно от того, как любуюсь я твоей красотой. Все эти люди вокруг лишь декорации. Я сижу в партере, слежу за твоей игрой. Каждый твой жест, эти твои интонации, жизнь готовила тебя для меня на убой. Я завоеватель души твоей гордой, плантатор твоих бескрайних райских садов. Любого другого несносного гада в морду бабочки в твоем животе лишились оков. Пусть твою жизнь врываюсь весьма бестактно, прошу прощения за то, что выбора нет. Наглость и краткость — вот две сестры таланта, и снова меня от тебя бросило в бред. Но вне себя вконец лишённый рассудка, я руку твою все же не отпущу. И если нужно еще два слова, первое — жутко, второе — бесспорно, прекрасное слово «хочу». Напуганный, обескураженный, словно загнанный в угол зверь, боюсь касаться тебя пальцами, словно сажей вымазан весь.